208. Тут дав банмова. Десь кі Ми Зараз робимо евакуацію родини з вулиці Європейської. Далі прямуємо на вулицю Ливаневського і далі ще одна адреса. Після того, як останні 2-3 доби. Костянтинівку майже цілодобово накривають ворожим вогнем. Дуже збільшився потік людей, які намагаються і мають бажання евакуюватися. Там ми теж такі зриваються, палає. переехал с Антуриновки, разбили дом, переехал к знакомому жить. Там нема ничего целого, живого. Там ужас просто. Я даже словами не могу пересказать. Дроны летают, да? Постоянно. Да, то они пешком ходят. Там уже не летают. Обстрелы ужас. Каждый божий день. Вчера, ой, штук 18 насчитал, чесно. зараз відвезли людей, передали волонтерам. Поки їздили, надійшло ще дві заявки на евакуацію. Тому зараз знову повернулися у Костянтинівку. З однієї адреси забираємо бабусю, з іншої адреси забираємо чоловіка. Да, да, документы, документы тут, телефон. Тут, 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 телефон вот у меня. Все, давайте только быстро, я хорошо. быстренько. Я быстренько, я Все, мы ждем вас внизу. Да сейчас только что, вот как шарахнула. Ой. Сейчас, а, всё, сейчас я проверю воду. Это. Вчера, вчера. Вот это что, горело все вчера. И выбило окна. Сейчас я так. Она уже горела везде. Там, там, нет, И дом. Нет, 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 нет. Он у нас еще. Это арка горела. И пристройка четвертого подъезда. Это ж дома. А у нас бахнула. Думала, <соценно> все перемирие будет. И как-то поверят. Перестанут стрелять, да? Перестанут, да, но невозможно уже. Вот мы только вышли, в коридоре, в коридоре стояли. Сильно прилетела, наверное, где-то вот, Чеводвор или не где-то, где-то там. Оттуда волна такая была. Мы в коридоре стояли в подъезде. Ой, спасибо вам большое, мам. Спасибо. Все, с Богом! До побачення!

Да, и они догоняют.